вы купили новую скатерть из ПВХ, развернули и увидели, что она сильно помята на сгибах. На столе такая скатерть выглядит некрасиво. А утюгом такой материал гладить нельзя. Попробуем пойти на хитрость. Включаем фен и направляем поток горячего воздуха на складки. Что происходит? Материал быстро нагревается и складки расправляются. А еще фен поможет вам разгладить синтетическую занавеску для душа. Как видите, фен можно использовать не только для сушки, но и для глажки.